Короче, с тушеночкой, все як надо. А сейчас я решил принять креатинчик с протеинчиком перед тренировочкой, так что быриком принимаем, запиваем, одеваемся и топаем на тренировочку. Итак, ребята, короче, сейчас мы собираемся на тренировочку, я беру все вещи, какие мне надо, обуваюсь, одеваюсь и иду. Короче, я уже пришел в зал, сейчас быриком делаю разминочку не подходит туда-сюда, и уже приступаем до самой тренировочки. Погнали. It's a pity you didn't know when you started your game of murder. But I was trying to.